Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Сегодняшний день очень много таких знаменательных событий, праздников и тех тем, которые Церковь нам предлагает для рассуждений. Первое ⁇ это Воскресный день. И мы всегда должны помнить о воскресшем Христе. Это особые ощущения, особые чувства, особая духовная радость, когда мы снова имеем возможность быть в храме в воскресный день и прославлять воскресшего из мертвых Господа Иисуса Христа. Сегодня неделя о мытаре и фарисеи которые, как бы, церковь приуготовляет нас к великому посту. Сегодня евангельские чтения, которые нам повествуют, опять же, о мытаре и фарисее, и память сегодня святых новомучеников и исповедников церкви нашей, церкви русской которые в одни безбожного гонения пострадали. И еще сегодня память перенесения мощей Иоанна Златоуста. Вот это все надо как-то вместе нам так выстроить правильно. Ну постараемся довольно кратко, но с пониманием. Первое: воскресение это Цель нашей жизни. Потому что Христос воскрес, и мы воскреснем со Христом. Я бы сказал даже немножко более грубо. Мы обречены на воскресенье. А вот в каком статусе и в каком качестве мы воскреснем, это уже зависит от нас. Потому что все воскреснут. Все предстанут на суд. Но качество будет двойственным. Одни воскреснут для вечной жизни во Христе и со Христом, если искали и нашли Его здесь, в этой земной жизни, а другие воскреснут на суд и вечное осуждение. Поэтому мы обречены на воскресение, но стремимся воскреснуть в Боге. Вот это самое главное. Для того, чтобы этого не потерять, сегодня Евангелие нам повествует о том, как нужно молиться, как нужно каяться, как нужно поставлять себя пред Богом в образе мытаря и фарисея. Потому что одни бывают самодовольны, а другие видят себя в реальности. Потому что мы все с вами грешники. Мы все хорошо замаскированные грешники. И вот Господь хочет сбить с нас вот эту спесь, эту маску, которую мы сами на себя надеваем, как фарисей, думая, что все хорошо, что там у меня все, все нормально. А Господь говорит нет. Мытарь молится и просит, опять же, не многословно. Нам кажется, что вот если мы много будем читать, много молиться, то в этом будет. Но Господь говорит: не думайте, как язычники, что в многословии будете услышаны. Оказывается, Господь хочет сути того, что является центром. И порой это бывает немногословно, если человек действительно молится и действительно кается. Но еще на что хочу, хочу обратить внимание. Прошлой неделю мы читали Евангелие о Закхеи. Этими неделями нас Церковь приуготовляет, чтобы мы отучились судить людей на первый взгляд, по лицам. Сказано, что Господь не смотрит на лица, то есть кто какой, а смотрит на сердце. Мы очень часто смотрим на внешнее. И вот церковь этими примерами отучает нас смотреть на внешнее. Потому что внешне может казаться одно, а по сути будет другое. Закхей кто такой? Самый плохой человек в городе. Мытарь кто такой? Самый плохой человек религиозной общины. Ну а следующее воскресенье у нас блудный сын. Это самый плохой член семьи. И вот во всех этих случаях Господь говорит и видит именно их. В Ерехоне Он находит именно Закея. Сегодня Он говорит о Мытаре. А далее он все равно станет на сторону блудного сына. Хотя старший брат будет возмущаться, что простил отец. Но главное во всем ⁇ это покаяние и изменение. Вот об этом стоит помнить. И никогда не судите по первому впечатлению. Не судите, если что-то увидеть, как человек грешит. Мы можем видеть, как человек грешит но мы не видим, как он кается. А Господь желает покаяния. Господь может создать условия, при которых человек сможет покаяться. И для Господа этого будет достаточно, как было с разбойником. Небольшая фраза, обращенная ко Христу, но с осознанием из глубины сердца, делает достаточным, чтобы он вошел в рай. Поэтому здесь на земле еще ничего не решено. И тот, кто может внешне казаться праведником, будет посрамлен, а тот, кого мы считаем грешником, будет Богом помилован. Поэтому не будем смотреть на лица, будем исправлять свою жизнь в первую очередь. В память Иоанна Златоуста, перенесение мощей, довольно очень знаменательна. Святитель умирает в изгнании после собора, который лишил его епископского сана, по сути, патриаршего престола. И по законам, тот, кто ссылается в ссылку, а его сослали в ссылку, должен был путь идти своими ногами. Вот сейчас заключенных перевозят. А раньше по закону Человек должен был весь путь пройти пешком. И будучи уже в возрасте, святитель должен был идти, закованный в цепи, своими ногами в ссылку, куда его сослали. Его друзья, его духовные чата сопровождали его. Они ехали рядом и держали над его головой зонтик, чтобы он мог идти, чтобы солнце не палило. Но нельзя было ему помочь, посадить рядом с собой, запрещено. Он умирает по пути, сказав свои знаменитые слова. Слава Богу за все. А сегодняшний день – это день перенесения его мощей. Когда сын той, кто его гнал, осознавая, насколько было неправедны поступки его матери решил вернуть святителя в стольный град в цареград ссылки и посылает делегацию, чтобы они привезли мощь. но как ни пытались сдвинуть раку они не могли сдвинуть и вернулись и сказали что святитель не дается. тогда он написал покаянное письмо, где приносил покаяние за себя и за мать, с раскаянием и просьбой, чтобы святитель простил и помолился. И когда это письмо вложили в руку Святителю Мощам, то рака сама сдвинулась, таким образом узнали, что Святитель благоволит. И вот сегодняшний день это, по сути, перенесение мощей встречи, с позором изгнанного Святителя а сегодня с торжеством встречаем. О чем это говорит? О том, что правда Божия всегда восторжествует. Всегда. И вот сегодня еще память новомучеников и исповедников, которые в одни гонения пострадали. Начиная с 1917 года, первый новомученик у нас, это Владимир, священномученик, митрополит Киевский и Галицкий. На этой неделе была его память. Почитайте житие. Когда ворвались в лавру в Киево-Печерскую, в покое митрополита, его избили и вывели за стены лавры, а там продолжали избивать, расстреляли из штыками изранили тело и оставили там. Ни один из мирян и ни один из монахов Киево-Печерской лавры не заступился за митрополита. Вот такие были нравы. Поэтому не удивляйтесь тем событиям, к сожалению. Но факт остается фактом. Множество и множество пострадало. Две, больше 250 тысяч священнослужителей было репрессировано, а для сравнения у нас сейчас, вот у нас в стране, духовенство где-то около 12 тысяч. Это с монашеской со всеми. А знаете, сколько в нашей стране гадалок и экстрасенсов? Почти 600 тысяч зарегистрировано. Поэтому это тоже некое сравнение, когда мы просим у Бога милость. Но сегодня церковь просит, чтобы их молитвами, те, кто пострадал, те, кто исповедовал Христа, те, кто шли на страдания, которые претерпели голод, притеснение, аресты, избиения. Вот их молитвами, чтобы Господь сохранил и церковь, и нашу страну а их тысячи. Многие из них остались неизвестны. Многие прославлены, а многие, как я говорю, вот как было, так есть. Но они предстоят перед престолом Божьим. Но правда и справедливость Божия все равно восторжествуют. Зло никогда не будет торжествовать в конечном счете. Потому что участь его известна. И каждый, кто думает, что он может вот каким-то образом прожить свою жизнь так, как безумный богач, собирать, собирать и а потом сказать все, а вот теперь ешь, пей и веселись, не будет так. потому что придет суд Божий. Тогда, когда не ждешь. А все ради чего ты отдал свою душу и потратил свое время, будут пользоваться другие. И вот еще больше будет боль у человека, потому что столько трудился, а ничего не приобрел на самом деле. Потому что все придется оставить здесь. И вот для нас пример святителя Иоанна Златоуста, пример новомучеников и исповедников, это пример святых, которые положили все, чтобы приобрести вечность. Сегодня и церковь нас к этому призывает. И Святое Евангелие, нас к этому призывает, сам Христос в притче говорит, что вот к чему стоит стремиться. Будьте, как мы тари, в покаянии, без какого-то самомнения. Основная цель жизни там, за горизонтом, вечность, А все, что здесь, как мы сегодня читали в Евангелии от Луки, которое Евангелие читается в праздник Новомученицы, то волос не погибнет. Но будут предавать, будут, мы будем гонимы, мы будем непонимаемы, мы будем презираемы, мы будем унижаемы. Справедливости и правосудия от людей нет смысла ждать. Но мы надеемся на высшее справедливость которая будет у Бога. А проходить поприще своей земной жизни нужно, памятуя о Боге, стремясь быть со Христом чтобы наши сердца и сами наши тела были вместилищем благодати Духа Святого. И тот, кто живет со Христом здесь, несомненно, будет с Ним и по воскресенье. Аминь. Всех вас благодарю за ваши святые молитвы. Сейчас отслужим за упокойную панихиду. Всех вас благодарю. Благословение Господне да пребудет со всеми вами.